управления этого. То есть проект у нас есть планшет, берется точка зидания, ну это вот его внутренняя часть, ставится аккумулятор, сюда И направление. А сигнал идет? На сигнал приходит, снимаем сплэш. Преимущество в том, что не надо учить людей. То есть обучение занимает... Это все, контрабанда. Поэтому мы это и получим. бесплатно. Это что вы, журналисты, работаете. У нас будет где-то через неделю. Mm -hmm. это, это очень сложная техника и... Надо голову поднять. Нам ближе. Это же не кино, а камера. Камера вот одна mm -hmm. и, и она, она может. Да, она, и... Она. и курсовая она для полета. Это подороже, они mm -hmm. где-то порядка mm -hmm. 5000 долларов стоят. Они сложные короче, поэтому управлять ими может только ну, профессионал детали импортные, а все делаем в Вот такие вот автомобили.